Всем привет, вы на канале N5 2N Garage. Сегодня у нас в ролике автомобиль Mitsubishi Lancer 10. Продолжаем бороться с стучащими суппортами. Значит, какой был план? Приобрел втулки задний рессор 3110. Вот так вот это выглядит. Все. Сейчас вот сюда будем устанавливать. Относительно недавно проводил аналогичные работы по задней части автомобиля. Установил вот такие скобы. Результат отличный. Доволен. Перестал грохот появляться. Что ж, все. Приступаем к передней части. Ну вот, практически одели. Вот еще разочек артикул. Вот так это выглядит после установки. Свечу. Что ж, все, осталось одеть колесо. На этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки. Все, всем удачи.